Когда я, объездивший множество стран, усталый с дороги домой воротился, склонясь надо мною, спросил Дагестан: «Не край ли далекий тебе полюбился?» На гору взошел я, и с той высоты, всей грудью вздохнув, Дагестану ответил: «Немало краев повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете. Я, может, любви тебе редко клянусь, не ново любить, но и клясться не ново. Я молча люблю, потому что боюсь, поблекнет сто крат повторенное слово. Если тебе всякий сын этих мест, крича, как глашатай, в любви будет клясться, то каменным скалам твоим надоест и слушать, и эхом вдали отзываться. Когда утопал ты в слезах и крови, твои сыновья, говорившие мало, шли насмерть, и клятвой в сыновье любви звучала жестокая песня кинжала. И после, когда затихали бои, тебе, Дагестан мой, в любви настоящей клялись молчаливые дети твои, стучащие киркой и косой звенящей. Веками учил ты и всех, и меня, трудиться и жить не шумливо, но смело. Учил ты, что слово дороже коня, а горцы коней не седлают без дела. И все же, вернувшись к тебе из чужих, далеких столиц и болтливых, и лживых, мне трудно молчать, слышу голос твоих, поющих потоков и гор горделивых.